Огонь является источником жизни и огромной силы. Нам он может понадобиться для различных целей. Приготовить пищу, обогреться, просушить одежду. Чтобы получить огонь, нам надо разжечь костер. Сегодня мы вам покажем, как это делать. Познакомим с элементарными правилами, которых стоит придерживаться при разведении костра. Итак, первое, что нам надо сделать, это выбрать место, где мы будем разводить наш костер. Если вам не требуется скрытое разведение костра, то выбираем первое попавшееся место, которое вам понравилось. Но стараемся выбирать место так, чтобы до больших деревьев было в районе 3 метров и не было близко сухих кустов. Как у нас выявляют? Так, ну, нас это место устраивает, мы разводить костер будем здесь. Итак, первое. Выбираем эпицентр костра. И в диаметре примерно около 1 метра очищаем всю землю от сухих веток, сухих листьев, сухой травы, от всего того, что может воспламениться. Так, ну вот место под костер готово, мы его очистили. Приступаем к этапу 2. Теперь нам надо будет вырыть углубление под костер. Углубление в нашем случае это такая прямоугольная яма, в которой мы будем разводить костер. Размер нашей ямы будет зависеть от наших целей. Вскипятить чайник, небольшое углубление. Просушить одежду и обогреться, углубление побольше. Землю из ямы бросаем в одно место недалеко от костра. Потом этой землей будем засыпать костер. Помогать. Да. Еще и комары жрут. Ну, ничего не поделать. Природа есть природа. Так, вот мы яму копаем, землю далеко от костра не выбрасываем. То есть она находится здесь, потому что она потом нам пригодится. Вот так должна выглядеть яма под костер. Сейчас мы делаем подложку под костер. Подложку мы делаем из сухих веток. Она нужна для того, чтобы влага из земли, испаряясь, не превращалась в пар и не тушила огонь на начальном этапе возгорания. Так, вот подготовленная яма с подложкой. Теперь нам надо найти дрова. Дрова в идеале это сухие твердые ветки. Ветки, которые гнилые и пористые, впитывают влагу и при горении дают много дыма и гасят огонь. Теперь на подложке мы выкладываем пирамидку из коры березы сухой и сверху будем обкладывать ее сухими тонкими палками. Вот сухую кору мы накидали. Сейчас сверху накидаем тонких палочек.
Палки надо ложить так, чтобы не загромождать кору, чтобы был хороший доступ кислорода. Делаем пирамиду. Веточек мы набрали сухих, чтобы они хорошо горели. Вышла такая пирамида. Видите, палками кору мы не загромоздили, доступ кислорода хороший. Сейчас она у нас должна разгореться. Так, ну вот, таким образом у нас выглядит пирамидка. Внутри кора, сверху тонкие сухие березовые веточки. Будем теперь ее поджигать. Поджигайте или спичками, или зажигалкой. Много охотничьих спичек, очень хороших, длинных, которыми разжечь очень легко. Но если пользуетесь зажигалкой, сначала возьмите кусочек березовой коры, подожгите ее зажигалкой, а потом этим кусочком коры подожгите всю пирамидку. Все, поджигаем. Вот кора загорелась, сейчас будем поджигать кору в пирамидке. Трава сухие, кора тоже сухая, все быстро схватилось. Вот, костер у нас практически готов. Теперь постепенно подкладываем палки потолще и побольше. Вот, в принципе, наш костер готов. И следим за тем, чтобы всегда был хороший доступ кислорода. Наш костер разгорелся. Больше мы подкидывать веток не будем, потому что нам это не требуется. Костер в такой прямоугольной яме для поддержания требует минимум дров. Обладает высоким КПД, и пламя от костра трудно заметно даже с близкого расстояния. Теперь можем приступить к выполнению поставленной перед нами задачи. То есть вскипятить чай, просушить одежду, обогреться. Так, наш костер прогорает. Сейчас еще немного догорит, и мы его засыпем вот той кучей земли, которую вырыли из ямы. Так, ну вот наш костер горит довольно долго, хотя дров мы туда положили немного. Костер очень экономичный, КПД высокая, подложка, которая была под костром, у нас тоже загорелась. Сейчас мы этот костер будем закапывать. Сейчас мы этот костер будем закапывать землей, которую изначально вырыли из ямы. Это делается в целях пожарной безопасности и маскировки. Все, закапываем угли. Ну вот мы закопали костер. Если вы хотите замаскировать костер, можно срезать окружающее грунтовое покрытие и раскидать сверху над костром, чтобы его не было заметно. На этом месте теперь можно или поставить палатку, или расстелить спальник и отдохнуть. Несколько часов угли будут остывать, отдавая свое тепло земле, а земля будет отдавать тепло под палатку или под спальник. Земля уже тепленькая. Все, познакомили вас с элементарными правилами разжигания и обращения с костром. До следующих встреч.